У вас акція, там. Голодовка. Ще раз. У нас проблема. У нас хочуть ховати воїнів полегли. Наші чиновники зробили. В болоті хочуть пацаном ховатися. Вирізають 130 тисяч дерев, щоб поховатися 30 тисяч хлопців. Сакральне число. І в болоті. мы уже делали где-то 30 сюжетов, что там нельзя, хлопцы, хоронить. Это ганьба. Это, блядь, ты, просто, это просто, тут мата не только нам можно разговаривать. Экспертизы нарушены, подделка. Это просто из детства. Вместо того, чтобы спасать хлопцев, блядь, 8 миллиардов, 650 тысяч дронов, блядь, выделили на постройку Ой, меморіальне кладовище. Воно повинно бути, блядь, ну, вибрати в полі бля, половину дня просто, вони в карман собі крадуть, блядь, Купіть дрони, кажемо їм. Купіть дрони. Міністерство ветеранів. У вас мільйон триста ветеранів в Україні. Навіщо вам ще більше? Купіть дрони, 100 тижнів дронів. Так да просто, ну писец. Такая... З одного тендера, з одного об'єкта, купіть дрони, блядь. А пацанам для хараммі. А он и высушивает болото. Вы там сюда за лицо? Я могу показать. Свободно. Я не знаю, как это делается сейчас. Хорошо. Ну, я могу показать лицо. Это не проблема. Мы тоже, пацаны, спать где-то там Ще раз я вам скажу, що сидіти в інтернеті побачите, міняє латиша, Києві якийсь там майдан, влітцоблять. Пишіть, що вони в при... Нічого подібного нема, тому що воно буде. У нас є ціль, ми її відстаємо, у нас є громадська чітка позиція. Треба, щоб президент дізнався, що його будуть в обману і що там, що там відбувається. Всі експертизи підроблені, повністю все. Гостиницю будуть строїти на номер кладовищі, ресторан. За містом 20 кілометрів, чи скільки їхати, 30 кілометрів десь з центру міста, це роблять меморіал, щоб люди приїжджали, з усіх люди заїздили. Коли в місті Києві на Біркавцах наш мер віддав своєї подруги під застройку ЖК, такий кусок землі, де ідеально для поховання. Не треба дерева вирізати, 130 тисяч дерев, майже столітніх вирізають. А потім ще висушують болото. Треба, щоб, блядь, висушити його, потім бочки закопати, труп, Пс, не знаю, скільки кілометрів. А це все гроші замість того, щоб, блядь, купити дрони, реби пацанам, вони, блядь, свою конструктивну компанію завели, щоб себе в бабки відмивати. У нас війна, блядь, нахуй, а вони суки, таким займаються. Ой, не знаю, що вам не ну, все не идеалы, бля, но... Как-то можно по-другому это все. Мы в зале, блядь. В новом поле мы... За что мы блядь, вообще бьемся, да? Мы ночевали на вокзале. Короче, э, дивись, зайдешь в телеграм-канал в обговорение», Там где-то ночі є відео і ссылки. Пересмотри все, подивіться різницю. Коли один плюс один показує, що там все добре, води там болота нету, і ми це залежні новини показують. І прийшли ми незалежні журналісти. Стрім провели прямому ефірі, не на резко, блядь. Я ходив там, а потім пару моментів взяв звідти і показав, як там води немає. Подиви різницю як показують нам по телевізору, і як показують. Та я телевізор Різниця, не смотрю вже давно. А? Телевізор не смотрю вже давно. Я тоже не дивлюсь його. Хоча мені мне давно показывали плюс, один плюс один. Із всього що вони показали, половину тільки права. Ну, половину, половину вообще не показали люди. Я їх водил, показував проблеми, рассказывал, половину не показали. Половину. Носки нас кинул, перетворили на одну большую свалку, блядь. Чтобы наши дети, блядь, этим дышали, купались в озерах, бля, с отравленной водой, блядь. Ели, блядь, продукты с, с отравленной а землей. А у тебя есть дети вообще? Да, да, двое. Где живут? Ну, одна без вести пропавшая, а вторая со мной. А одна без вести пропавшая? Да. А где пропала? В Украине. Сейчас в России находится. В плену? Нет, не в плену. Ее вывезли в Россию. Я объявил базу Интерпола. а полиция сняла ее с розыска для россиян, в час войны. За рубли, чтобы ей поменяли фамилию, сняли ее с Интерпола и закрыли уголовное дело. Вот такая у нас. Поэтому я тут и стою. Чтобы такого не было ни у кого, как у меня. откуда сам? Я сам забрал ворову просто. Я с Киева. Ну, Киев в Я Киев родился, жил, потом переехал в Астомель и купил себе квартиру. Не в Киев, Киеве. Киев. Я даже не знаю. Подарок. Я был, ну вот там, короче, была ситуация, я когда начал за вами, ну, типа, нам продать в интернете. Ситуация с ТЦК, когда у пацана, вот там, я его не знаю, чтобы вы понимали себе. Когда у него упал автомат, и там посъезжались все, бля, и этот малолетка, и отец его. Я не очень поддержал эту ситуацию, честно Какую имя? Там, где ЕВАГ, там, где мы ЕВАК отбивали у полиции, что на фронт пошло или военные адвокаты. Военный адвокат. Ну, и что там такое, и, и что там было не так? Э, ну, там, ну, все, когда вы показали абсолютно все видео, там у пацана просто упал, бля. Вы, вы же не знаете его тоже. Я просто скажу, что у меня друг, у него 18 осколков. Он в прилуках, его ну, жизнь заставляет ходить в, в этот военкомат. 17 недоставшихся только. Значит так, я сейчас в двух словах кое-что покажу. я покажу такое военкомат и что такое полиция для, для сравнения Сейчас. Это, мы, это мы пришли принести принести

3 <рес> метринські поліцейські церкви стоять, це Шевченки з керів поліції, які знав мою думку гроші за підробну експертизу бля, для росіян. Чому вони показуєте? Ви не представили. Це звісно, ярко. За друга заступився, він полізний це зафіксовано теж. Навіщо да ви виривали в мене? Я не виривав! Ви не не, не, покажи, не ми ми, ми, напалили. що ви виривали? Висивайте себе передну групу. Ви напали на мене. давайте. я Будь ласка, давайте. Не переживайте, військові прийшли. Військові прийшли, а всі покажи. свій військовий. Покажи свій військовий, будь ласка. Військовий свій покажи. Чого ви тут на фронті? Показывай висковый свитер! Будь ласка, приди и висковый посвечик! Висковый свитер! Закрутите И висковый на флажочках! Покажите, как у меня есть висковый чар! Дай мне в полиции висковый, висковый, висковый находится в да, тут А есть, а стоит бонзик. Что-что? А а флажочек стоит. Стоит сто процентов. Вот теперь смотри. смотри, какой конфликт. Они написали, что мы на них напали. Смотри внимательно. Смотри, просто стоим, разговариваем. Айфон 15 у полицейского. да? Сейчас медленный хап. Ну, да, если не мой айфон. Что-то не на нуле, а по сути, извини. Не... А это же они нам говорили, блядь, что вы тут, блядь, активизируете они на нуле. Мы с мы, мы их словами всегда. Вот смотрите, сейчас вот, вот этот сюжет, нас, за его нас судили. Вот смотрите, на полицейского, хоп, он его взял за руку просто, тут руку убрал. И его за это, блядь, заломали, блядь, побили нас нахуй все. И в суд они показали в интернете, в тот день, блядь, показали, поспешили, что э, а активисты напали, побили полицейских на всю Украину, на официальном сайте. И благодаря вот этим телефонам стримы, что я делаю, мы доказали, что это было фейк. Это они спровоцировали. И каждый раз, когда какое-то движение, к нам приводят э, ТЦК, чтобы люди не выходили и не видели правду. Когда мы вакуум висков, висковый, вот тут три автомобиля висковые захватывали парковку в в прямом эфире. Полиция им помогала. Опять, а? ну, вы правильные вещи. Ну, просто а? какой-то пиздец несется, сердце, бля, нет. Я, хуя, я, не я, знаю, знаю, я, так я покажу такое, что ты такого не видел никогда в жизни. Но меня, Алексей Иванович, а знаешь такого? Кого? Алексей Иванович с нами ходит, дедушка в бородой. Да. Брат. сейчас кое покажу. Вы такого много то сейчас не видел такого. На нас двоих пригнали 11 автомобилей в полиции и один микроавтобус Корда. Знаете за что? За что? Спасибо, у меня там стрим был, но просто его долго там, у меня стримы бывают по 11 часов идут. сейчас. смотрите. Сейчас, смотрите, видите, полицейский сейчас еще раз. Смотрите внимательно, за замечательный кадр. Что полицейский делает, смотрите. Актер, смотрите, смотрите. Видите, ногу сам подбежал на гость. Это военный, на Покровск надо было ехать. В машине женщина военная. Не Смотрите, он упал. Сам нагой спеціально да? от машина перегрожає, що ми не знімали журналісти. Сразу же блокирують. А у мене стрім, у мене все записується. А он п'яний, он п'яний з перегаром. Готовий, блядь. І це поліцейський. А тепер смотрите, то есть, когда от ми викликаємо поліцію, да? я три часа 4 магиї з поліції, вона к нам не їде. Потому що ми виявляємо злочинники пов'язані з поліцією. Там, де екологія, там сюди поліція. Тепер я вам кажу, що к нам приїхало, через ну, 15-20 хвилин, сколько приїхала в нас? Це я, Олексій Іванович і два військових, які на надо були їхати. У них машину забрали, і ми поїхали машину забирати. Яка не порушувала суттєво правила дорожнього руху, не порушувала. Її не мали права забирати, а в них забрали. Раз. Это обычно электватор Вот он сейчас. Я так не видите, уже так не в Еще раз. Знаете, он сам на огонь подбежал, на вот стукнул его. То есть по нападению, нападение на полицейского, бля, все по рациям передают. А теперь что ведь Это просто по полиции было. Это не то. Сейчас, будем считать сейчас машины полиции. Вот Корт приехал на нас. Здесь Здесь интересно. там копы. смотрите. Раз, два, там еще два автомобиля стоит. Третий, четвертый. Четвертый. Корт пошел. Я вам видео показал, что это неправда. Пятый, шестой. Это шестой, седьмой. Восьмой. Девятый. И там еще следующая оперативная группа внутри сейчас стояла. И автомобиль города. Это тот полицейский, который... Тот, который... Это маленькая частица того, что бывает, когда просто, блядь. А там, когда было возле этого самого, там он лупанул, пацаны. Я был, напал на меня, в мне телефон. Алексея Ивановича... Нет, тот стрим И... я смотрел полностью. Он начался из-за чего? Потому что э, вот он ну, Алексея я... Ивановича послал на три веселые буквы. И я сказал, ты собака, а, ты кого слушайте, посылаешь? Я не знаю этих ребят. Я сразу говорю, я ни за кого не защищаюсь. Я ни, никому там не, не даю никаких... Именно конкретно в той ситуации, там у пацана упал автомат, который ему лову там ляпнул, потому что он Хотя уже закрыл. Захотел... Упал, а до этого он ему по бороде двоечку еще залупил. Ты же не видно, ему двоечку, он дал ему в бороду. Для начала, малой падает, да, он падал, автоматом добавил, я согласен, но да. ребенка там ударил. упал, это все, что вы выложили, э -э они заходили в ворота, и малой охуевший, потому что у меня папа адвокат. Вот, у кого вот, папа адвокат? Стоп, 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 у кого папа адвокат? Ну, потом, он же приехал потом папа качать же, блядь. На, а потом, это... после того, когда его ударили, папа на забор лез, если бы моего ребенка кто-то, блядь, ударил бы, я бы, блядь, тут забор, блядь, бы, а не лез. Что-то Малой ему сказал, он заходил уже в ворота. Вот малой... ситуация там. С... Камера, Малой снимал, этот ребенок снимал просто то, что происходило, когда у нас начала потасовка, не надо рассказывать. А теперь тебе объясню, почему эта потасовка подошла, сейчас ты такое увидишь, блядь, про этих адвокатов, их подставили, блядь. Сейчас увидишь, как из СБУ наркотики подкидают. Конечно хочу. Я покажу. Искови адвокаты. Заходишь на их страницу. Раз и так смотри. Вот. Все интернеты гудели, что там, блядь, у них фотки были с, на... с наркотиками. Сейчас. Да, все, да. все, вся Украина, блять, шурушала. Видишь, какая рубашка? Видишь, какая рубашка? Mm -hmm. Теперь смотри, это его квартира перед следственными действиями. Видишь, какая рубашка пошла. Здесь никого проникают в квартиру. Смотри, смотри. теперь поняты Ты его квартиры? С понятыми под видеозапись камеры. Как вам? А мути, а а мути, а мути. Это, а это, а это продажная мути, журналистка мути, Янина. Вот это запоминать. Ты продажная журналистка. <свист> <свист> и, и на меня сделала, и на адвокатов иди. Я в первый день увидел в тот день. Меня в тот день несли вместе с ними всех троих, внесли в базу миротворец. А теперь у меня вопрос. Не было никаких уголовных дел, три штуки в тот день. Его выкрали в прямом эфире, я за слово отвечаю. Я там простоял, сколько там, два, три, два часа. Только я там стоял за то, что я эвакуатор то, что его когда, я, когда я вызываю эвакуатор в Киеве, у полиции никогда нет. Нет, я то, приезжаю. То, что его на сильном бусе забрали, это я видел. Я все видел это в прямом эфире. В так, местах. нет, так, так, это, подождите, пацаны, это ТЦКшники выкликали, потому что они там, эти адвокаты просто поставили машину, чтобы рекламировать свой, свой бренд. Они заплатили за этот бренд, они там у адвоката есть такая штука. Ты можешь на машине написать там адвокат, там какой-то, не знаю, от Бога. Ты должен за ну, какую-то сумму унести. Но если бы сделали, их по Киеву, просто делали рекламу. И за, ру за, рулем всех автомобилей были военные, даже без дно без но. У меня видео есть, когда на этому водителю, который там сидел, в воду принес, говорит, там и по -браты". Я видел, я видел все. Я, ну, я потом посмотрел специально, как это все начиналось. Там пришло два провокатора. Мальчик, который был в полоне, блядь, там, блядь, провокатор. У меня есть видео, которое вылаживали в интернет с его голосом, где он с ТЦКщиками пакует покует?